В общем, всем привет! Сегодня суббота, 20 число. Что сказать, две трети пути пройдено. Хочется немного кое-что резюмировать. В общем, первые 10 дней получается вес уходил, последние 10 дней он стоит на месте, прыгает туда-сюда. Вот. За все это время много было перечитано, пересмотрено, кто как, как, что, почему, где, зачем и во сколько. <coughs> в общем, какое-то волевое решение, что последняя дистанция, ну, до конца месяца, вот эти 10 дней, будет крайне реально на износ. Ну, на износ я уже даже не знаю куда, потому что вот каждый день в зале, каждый день плавания, питание как бы все равно сил нет но вот сейчас с углеводами а стало полегче конечно потому что ну есть какая-то энергия Это однозначно вот что по себе замечаю замечаю что мне мне так кажется замечаю что начинаю пухнуть ну в смысле в руках сейчас прохожу там какой-то то ли бомж то ли, не не до бомжку ну, сидят вроде там непонятно такой Пожелал здоровья, счастья, спортивных успехов. Все. Не знаю, может, блок мы смотрим. Но все равно, брат, если ты там, как бы тебе от души привет. Еще и здесь, в интернете. Вот. Завтрашний выпуск воскресный будет, скорее всего, не совсем по теме, но будет заснято видео. В общем, буду участвовать, типа, в конкурсе еще в одном. А, сегодня еще, кстати в солярий сходил. Короче, ну, мэнс физик манит прямо, прямо хочется. Уже, уже жажду вот это вот, окунуться в, в атмосферу пляжников. Вот. В целом, наверное, сегодня, завтра, завтра в зал не, не получится сходить, скорее всего. Но если вечером время останется, то потренирую ноги. Вот. Что еще сказать -то? Вот. Это все хорошо. Просматриваю видео, которые на главной, всех конкурсантов, к сожалению, не смотрю. Что на главную выкладывают, то смотрю. Девчонки там тоже а... расстраиваются, что ли, потому что тоже какой-то застой. Я так понял, это вот у всех. То есть, это, ну не просто там у кого-то, а это реально какой-то промежуточный этап, ребят, раз вписались, мы в это все, если какой-то застой, ну что, держимся вместе, желаю там всем удачи, вот две трети пути пройдены, осталось совсем чуть-чуть, и давайте вместе поднажмем, Бицулю показать, да? Что -то подросло? -то. Не подросло? Не подросло. Ну ладно, не подросло, так не подросло. Все, ребят, всем до завтра.